Всем привет! Сегодня у меня отдых выходного дня. Пошел я в наш сибирский лес отдохнуть, пожечь костерку. Кайфануть, можно так сказать. Температура у нас на градуснике у меня минус 17. По телевизору на день, по-моему, передали минус 17. Вчера я вечером смотрел. Время 10 часов. Солнышко уже почти встало. Ну что же, идем к солнцу. Идем к нашей елке. У нас в Сибири начинается зимняя сказка. Снега, в лесу сантиметров, может, попадается 10-15. Снегоступы я не стал одевать. Посчитал, что еще рано. Знаете, я так шел не спеша, потихоньку, отдыхал, дышал. Но тем не менее, все-таки немного устал. Поднимать ноги по снегу все-таки тратишь физическую силу. Вот эти две елки мне нравятся, прям вообще классно. Вид такой поражает воображение. Ладно, осталось немного, скоро будет моя елка. Вот и первые следы лесного жителя. Это явно какой-то, как знаете, похожий собачий след. Леса там. Кто у нас в лесу здесь есть? Лесу я видел в детстве. У бабушки в огороде. Леса. Говорят, волки есть небольшие. Их мало. Собаки, опять же, дикие. Может быть, еще какая-нибудь есть живность. Елка вообще прям красотища. Смотрите. Сейчас приближу. Так. Вообще красавица, да? Ладно. Осталось идти немного. Подхожу к своей елке. Время начала 12-го. Часок я прогулялся. О, как здесь все девственно. Все цело. Ветки опустились нижние. Вот эту ветку, наверное, надо будет срезать. Так как, если я огонь буду разжигать, она может загореться. Ладно, сейчас уберусь здесь, приберусь.
Так, костер разгорается. Сейчас мы еще сухих веток положим. Благо у нас в лесу с дровами проблем нету. Теперь не хватит. Время уже 1 час. Сижу минут, наверное, 15-20 вообще молчком. Смотрю на костер. Вода закипела вообще махом. Сегодня я буду пить композитный чай. Услышал я такое слово. У нас в Новосибирске появились ларьки, где продают композитный чай. У меня, кстати, дома есть вкусный чай. Потом я как-нибудь вам расскажу о нем. Ну а сегодня я буду пить композитный чай. Это будут листья смородины, немного шиповника и немного веточек елки кину. Все это запарим и будем пить. Итак, немного мы положим веточек от елки. И вот этого чая. Так вот. И поставим на угле его, чтобы он покипел немного. Перекус у меня тоже сегодня небольшой. Как всегда, кусочек грудиночки вкусный. Ну, грудинка, я вам скажу, суперская. Лук, чеснок и пару сосисок сейчас на костер сделаю. Ну, будем перекусывать. Сосиски жарятся. Чай. Чай получился обалденный. На Panasonic у меня сели оба аккумулятора. Видать, они еще не акклиматизировались к зиме. Обои сели, вчера вроде зарядил. Но вот этот китайский вообще, надо менять его. Так что снимаю с SG 4000. Сейчас перекушу, допью чай. Время уже 12:30, без 20 доходит. Да пойду домой. Ну, в лесу классно. Ясно. Ветра нету. И холодно. Ну, действительно холодно. Я вот на своем канале выставил видео, где рассказал, что на моем канале, на котором 700 подписчиков,
заблокировали 2 видео. Ну, мое мнение такое, что все-таки Широгоров поступил, знаете как, ну, по-простому сказать, как мышь серогорбая. То есть забежал, нашкодничал и убежал в тихушку. Ну, на мой взгляд, это все-таки некрасиво. Много видеороликов смотрел, там есть защитники широгоровские. Вот, типа правильно он сделал, что в тихушку зашел, наставил страйков. Если бы он в открытую заявил, там написал блогерам, уберите видео, было бы много говна. Но, товарищи зрители, люди, он поступил как мышь, но говна-то от этого меньше не стало. То есть, если бы он поступил по-человечески, отношение бы совсем было другое. А так, знаете, ну еще раз повторюсь, как мышь серогорбая, других просто слов нету. Нашкодить что-то, ну, тихушник, в тихушку. Ну, это некрасиво, это нехорошо. Я это не поддерживаю. Ладно, буду доедать, да пойду домой. Так, сосисочки мои, сосисочки. Порог идет. Класс. Вообще в лесу, еще раз повторю, благодать. Но с 10 часов, время первый час, больше 2 часов я провел в лесу. Я зарядился энергией, может быть, не на 1 неделю. Классно. Чай вкусный получился. С елочкой. Догорает костер. Я всю пищу употребил. Чай выпил. Да, насчет куртки. Я сегодня куртку новую одел. Ну, в ней вот эти вот минус 15. Ну, минус 18 максимум сейчас вот. Я вообще никак не ощущаю. Под курткой флисовая рубаха и тоненькая кофточка. И да, еще хотел сказать, вот этот двойной бегунок, это очень удобно. Я ощутил это сегодня. То есть на мне одета разгрузка поясная моя, и у меня вот там лежали спички. То есть зажигалка замерзла, а спички лежат здесь. Я замок открыл, сколько мне надо, достал спички и закрыл. То есть куртку полностью расстегивать не приходится. Это плюс, я считаю, это удобно. Ну а сама куртка, да классная куртка, теплая, материал приятный. Ну, класс, супер. Ладно, буду собираться, да пойду домой. Все, я прибрал, собрался, пойду домой. Руки в перчатках мерзнут, караул. Ну, к 20-ке, наверное, подбирается температура, то есть к минус 20. Ну, прохладно. Время, смотрите, 57 минут. Время час. То есть 3 часа я отдохну вообще как надо. Душой и телом от цивилизации. Фух. Ладно. Как-то так. Всем спасибо за просмотр. Не забываем ставить лайки, подписываться на канал, делиться в социальных сетях. Всем пока-пока. Увидимся. Oh,